Это нас не красит. Вот как бы нам не было, мы все-таки не должны допускать таких вещей. И с людьми, конечно, надо как-то объясняться. Важно для всех мобилизованных граждан создать нормальные бытовые условия. Тогда в местах сбора и проведения боевого слаживания будет порядок, подчеркивает президент. Так Рустам Минниханов комментирует ситуацию в палаточном городке Казанского танкового училища. Напомним, в пятницу некоторые мобилизованные пожаловались на отсутствие розеток и сырые дрова. Ответственность лежит на всех, говорит сегодня президент. Есть у людей какие-то вопросы житейские, там, организационные, правовые. Мы все эти вопросы решаем. С вашей стороны тоже должна быть четкая, слаженная работа. Это не только ваш недостаток, это наш общий недостаток. Вы посмотрите, палаточный город создали, всю инфраструктуру создали. В целом-то работа организована, люди питаются, тренируются, учатся. Но вот такие моменты имели место, и мы об этом не можем промолчать. Вот здесь мы как бы одна семья, все мы ответственные. Это прежде всего, как руководитель республики, в мой адрес. Значит, мы где-то что-то не досмотрели. Также президент обратил внимание на необходимость модернизации системы работы военных комиссариатов. Следует навести порядок в части учета военнообязанных, отметил Рустам Минниханов. Эту задачу Владимир Путин обозначил на встрече с министром обороны. От граждан учреждений, предприятий республики поступило 35,5 миллионов рублей. Из них 33,6 миллиона рублей было израсходовано на укомплектование обмундированием. О том, как строится работа в части помощи мобилизованным, доложила Лейла Фазлеева. На спецсчет благотворительного фонда «Акбар Созидания» деньги отправляют неравнодушные граждане. Многие просят расходовать средства именно на экипировку военных, подчеркивает вице-премьер. Также детям мобилизованных продолжают выплачивать единовременные 20 тысяч рублей. В школах они питаются бесплатно, семьи освобождены от оплаты за детский сад. Также возобновило работу движение «Ярдам Янаша», помощь рядом. Так по республике сбором гуманитарной помощи заняты почти 700 волонтеров. Работа очень разноплановая, включает в себя адресную помощь семьям мобилизованных, системной работе с обращениями граждан, сборка и отправка гуманитарной помощи военнослужащим. Во всех муниципальных районах Республики Татарстан созданы муниципальные штабы движения, ведется работа по составлению социальных паспортов семей мобилизованных и сбора потребностей. Помощь мобилизованные граждане и члены их семей могут получить, обратившись на номер горячей линии «Ярдам Янаша», единый номер 122, а также обратившись в «Добрую Казань». Уже через линии связи поступило 33,5 тысячи обращений. Их большая часть рассматривается при участии уполномоченного по правам человека. И сегодня президент республики дал поручение выплатить 20 тысяч рублей детям добровольцев, которые сейчас выполняют боевые задачи в зоне СВО. Ради Фархулина, Олег Хайрудинова, Марат Хусаинов, ТНВ Казань.